А что касается этой секты, аль-вахабия, вахабисты, псевдо-салафиты, то каким образом они часто обманывают неподготовленных людей? Чаще всего они говорят, что как будто пророк спросил рабыню, где Бог, а она сказала, в небесах, то это ложь. Они берут арабский текст и объясняют этот текст, хадис, как им выгодно, тем самым вводят людей в заблуждение. А на самом деле у них нет такого права, они преступники. Они не имеют права объяснять хадисы, изречение пророка, как им вздумается. И мы не можем брать текст хадиса и переводить как хочется, объяснять как кажется. Не имеем права. Мы не хафизы, не мухаддисы, не ученые. Кто мы? Человек спросит, а что тогда делать, когда видим хадис? Что делать? Нужно узнать, что сказали об этом хадисы, знатоки хадисов. Что говорили хафизы, мухаддисы, а не от себя сочинять умозаключения делать. Этот хадис, хадис Джария, хадис о рабыне, его передал имам Муслим. Этот хадис в сборнике Сухих Муслим. Теперь смотрите, был такой великий ученый Ислама, имам Аннававы. Это на весь мир известный ученый Ислама. Из у него есть книга «Шарх Муслим». В этой книге он объяснил все хадисы пророка, которые привел имам Муслим в сборнике «Сухих Муслим». И я сделал себе недавно копию, как имам Аннавовый объяснил этот хадис, и я могу показать. Имам Аннавовый объяснил, что пророк ни в коем случае не спросил, где Бог, потому что пророк прекрасно знал, и обучал других, что создатель места существует без места. Где можно сказать про созданного, где он, в каком он месте, каковы его границы, куда он вмещается, где он. А про создателя не говорят, как про созданного. Создатель не существует в своем создании, в каком-то месте. Аллах существует без образа и без места. И имам Аннавы сказал, что пророк спросил, где величие Аллаха. Он не спросил про Бога, как про какой-то объект, где он находится, где он живет, где обитает. Ни в коем случае. Пророк Мухаммад учил своих сподвижников, что нельзя поклоняться идолам, нельзя поклоняться никаким телам. Аллах, он не тело. А если кто-то поклоняется какому-то телу, какому-то осязаемому объекту, идолу, это мушерик, язычник. И тот, кто поклоняется неосязаемому телу, тоже язычник. Аллах, он не тело, он не находится где-то, он не подобен ангелам, он не на небесах. Аллах существует без места, этому учил пророк Мухаммад, алейхиссалам. И повторюсь, имам Аннававы, он пояснил этот хадис. Это имам Аннававы, а вахабисты проигнорировали имама ан проигнорировали всех ученых Ахли Сунна Вальджама и сказали «Нет». Пророк сказал «Где Бог?», а рабыня сказала «На небе». Но это шайтаны, эти вахабисты. Мы кого будем слушать, имама ан или шайтанов? И еще имам ан также сказал, и тоже я могу показать вам эту книгу, в которой имам ан сказал, что тот, кто говорит «Ля Иляха Илля нет божества, кроме Аллаха, и думает, что Аллах обитает в небе, такой человек кафир, неверующий. Смотрите, если какой-то человек скажет, я верю в Аллаха, и думает, что Аллах это какой-то человек или какое-то растение, что вы скажете? Вы скажете, не, ты в Аллаха не веришь, ты веришь в какое-то растение и называешь это Аллахом, а в Аллаха на самом деле ты не веришь. Поняли суть? Или какой-то человек, например, скажет, Я верю в Аллаха, Он у меня дома находится, то вы скажете, ты заблудший, ты неверующий, ты в Алмаха не веришь, ты придумал какую-то бредятину, веришь в какой-то объект, который у тебя дома, и называешь это верой в Аллаха. А в Аллаха на самом деле ты не веришь. Аллаха это не то, что ты себе придумал то точно так же вахабисты. Они не верят в Аллаха. Они верят в то, что они сочинили. Они верят в какое-то тело, которое состоит из органов, имеет руки, лицо. И вот это они называют Аллахом. Но на самом деле в Аллаха они не верят. Они поклоняются каким-то органам. Имам Али, воюродный брат Пророка Мухаммада, сказал, что перед концом света появятся каферы, неверующие, которые будут говорить, что у Аллаха есть органы и тело. Имам Али сказал, они будут вечно в аду. А также...